Здравствуйте, сегодня с вами я, Урфан. Я сегодня буду с вами играть в Майнкрафт. Я буду строить сегодня камин. И с моим другом Рухином. Вот, так она работает. Ой, я сейчас возьму. Только я не могу открыть. Стойте. Вот, она так работает. А оттуда вот, там кнопка. Рухин нажал, и она закрылась. Давайте начнем стройку. Вот. Нам сначала... Ой, я перепутал. Нужно вот взять местечко, положить сюда липкий поршень, потом камень нижнего мира. Хватит это делать. Потом нам нужно будет вот такую стену построим. Раз, два, три. Раз, два, три. Поставим его. Что ты делаешь? Не делай. Вот так. Потом мы сделаем вот. Ой. Так. Это нужно убрать. Сюда поставим раздатчики. Потом переходим сюда. Мы здесь находим свои поршни. Вон они. Ой. Где поршень? А, его нет. У нас уже было два. Тут мы делаем вот, раздатчики. Потом вот так. Раздатчики, потом два. Потом мы берем любые блоки, ставим вот так. Опять не. Сюда раздатчики. Отойди уже! Потом опять два блока. Потом мы отсюда. Вот проведем. Вон сюда. И не сюда. Сюда. Так, поставим блок. Потом сюда. Потом нам нужна кнопка. Вот, возьмем кнопку. Ее где-то здесь. Вот. Она закрывается так. Потом здесь мы должны сделать... Да. Здесь мы должны провести редстоун. Поставить кнопку. Кстати. Да, работает. Сейчас нам нужен... Вот. Где-то. Сейчас мы возьмем... Вот. Огнево. Ой, я сломал его. Сюда одно огнево, еще одно огнево возьмем. И сюда одно огнево. Вот так будет гореть. Вот так будет тушить. Потом мы давайте это все замаскируем. Так замаскируем. Потом давайте улучшим все это. Нам уже это не нужно. Потом мы возьмем черное стекло. Можем вот так. Сюда. Вот так мы будем вот так. Вот нажимаем огонь. И нет огня. Ой, я забыл кварцевые блоки. Да, мы берем кварцевые блоки. Это как
Вот так. Вот так, быстрее. Так. Потом мы сюда поставим одну, сюда одну. Потом копаем на 2 блока вниз. Тут на одну покопаем. Здесь на 2, здесь на 2, здесь на 2. Ну, ставим сюда вот так, вот так. Вот так, вот так, вот так, вот так. Ну, закрываем все это дело. Потом ставим. Вон, они сразу активируются. Вот так. Потом мы возьмем где-то вот. Возьмем наковальню и возьмем листва дуба. Вот сюда один, сюда один. Так, вот так. Вот такой у нас получается один камин. Тут можно с друзьями сидеть ночью. Вот так. Нажимаем, потом нажимаем еще раз. Они закрываются. Ну что ж, до свидания. С вами был Урфан. Не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал.